Рубрика «Где до нас доебались за последний месяц». Здесь мне сказали, что нельзя находиться с собакой, потому что это место только для людей, даже когда их здесь нету. В этом кафе меня увидели и написали в чат, что я положила собачьи вкусняхи на стол. Чем они отличаются от обычной еды, мне до сих пор непонятно. А здесь у нас, значит, тоже нельзя сидеть с собаками, потому что двор только для людей, и с собакой надо телепортироваться сразу на пески. На песках, где всегда гуляют собаки, до нас докопались загорающие, потому что собаки бегают без поводков, и есть вероятность, что они к ним подойдут. Даже на собачьей, мать ее, площадке ко мне подошла тетка с ором, что собаки гавкают в час, мать его, дня. В супер-док-френдли цехе до меня доебался дед со словами, что собаку надо привязать на улице, а потом заходить в кафе. Но как только подошел мой мужчина, дед сразу ретировался со словами, что претензий к нам он не имеет.